Привет, друзья! Теперь мы будем смотреть анимацию Брайна. Да. Кстати, не забудь подписаться на мой канал, нажать на колокольчик и поставить лайк. Давайте начинаем. А мы начинаем. Все, поехали. И только сегодня вы можете купить эту сумку за 14 999. Также в подарок вы получите вот такую невообразимую херню. Надо было вложиться в эти долбаные биткоины. 400 рублей на неделю, да еще и детей прокормить надо. Точно, дети! О, девочка, иди сюда, покажу кое-что. А вот так. Спиннер! Идем со мной. Она украла девочку и оставила там телефон на скамейке. Ну я ж обещала, что выпущу тебя, а ты хныкал, как лялечка. Ну, ребята, давайте знакомиться. Мистер Сак, смотри, это мисс Шмейти. Меня зовут Валя. Влог Вали не наберет и 100 просмотров, а мисс Шмейти звучит круто. А ну быстро знакомься с мистером Саксом. Привет, меня зовут мистер Сак. Я не буду с этим дебилом сниматься. Да, надо, наверное, было реально снимать и не париться. Ой, детки, смотрите, какой нам подарок пришел. Давайте его распакуем. Ой, интересно, что ж там Что это там такое? Это... Ну как, ребята, скажите, что это там у нас? Да всем уже понятно, что это бита, дебил. Слушайте, а можно как-то брата поменять? Я, собственно, отстала и не работаю. Это крутил спиннер. Как же быстро выросла наша девочка. Ну все, спать. А завтра посмотрю, как там смотрят. А мисс Шмейти лучшая. Какая дичь. Снимайте еще. Сколько? 54 просмотра? Это опять ботаник свой научный канал смотрел. 1 200 000! Отлично! Дети, подъем! Ура! Ой. Может, все-таки не надо? Что? Ничего. Никто не говорил, что снимать блоги это легко. За 3 дня 500 000 подписчиков. Наконец-то я заработаю денег и смогу откупиться от детей, чтобы они больше не жили со мной. Ой. А если вы из банка, то мой муж умер 5 лет назад и не сможет оплатить кредит. А если из военкомата, то слава богу. Я из компании Хлопья на завтрак. Нам нужна реклама на вашем YouTube-канале. Это что за пацан такой с нормально, не косичками помешало такой? бы. Все любят мисс Шмейти, поэтому мы хотим, чтобы она рекламировала наши хлопья. Кейс. Это вам. Ну, мы согласны, кейс хорошего качества. Так там еще и деньги. Что нужно делать? Чтобы были силы глумиться над братом, нужно хорошо кушать по утрам. Хлопья, мисс Шмейти. Снято. По-моему, очень естественно получилось. Загружаю. Вот оно, простое женское счастье. Можно сфотографироваться?
кстати, я типа здесь никто, у а я какой-то популярная матери звезда был на тут ютубе. денежка. 5000 или 500 было. 100 рублей. Мисс Шметти, как же ты могла? Это лишнее. Упси! Здравствуйте. Да, это тот самый Как мистер ты не Сакс, умер? который в прошлом популярный видеоблогер, а теперь я купил YouTube. Я бы хотел заказать у вас столик в ресторане на сегодня. Чё? Мисс Шметти. Это ты звезда Ютуба? Это я звезда. Я Мисс Шметти. Меня так дешево не купишь. Да, сейчас гляну. Черт. А, ладно, какая-то мелочь. Кому она нужна? Девушки, ну сегодня похолечка кобыля. Чего? Я не знаю прочитать. Привет. Я Если тебе посмотрим, что там было написано. она нужна. Девушки, ну сегодня похолечка кобыля. Там, Привет. блин, да ты прочитаем. Девушки, Дай сейчас я ну попробую. сегодня похолечка кобыля. Кто-то стал бездомным, что ли? Написано было. А дай попробуем еще. Кто-то теперь бездомный. Это кто теперь бездомный. Привет. Если тебе понравилось это видео, Ну, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Что? Какой пока? Всё, будем то говорить ставь еще ему один ролик. лайк и обязательно подписывайся. Я же мать. Будем смотреть еще один ролик. Мать. Я пошутил. Будем еще один ролик смотреть, да, дорогие Когда-то друзья. они были обычными девушками, но потом родили и стали чудовищами. Они наводят ужас на всех жителей планеты. Они ежематери. Никогда не устану повторять. Я же мать твою мать, я же мать. Мама, я писать хочу. Писай, сыночка, писай. В лифт прям. Он настал на человека. Женщина, ваш ребенок меня обоссал. Ты чего орешь на меня? Я мать вообще-то, а это ребенок. Вот будут у тебя дети, поймешь. Да, сынок? Да, мам. Ты меня обоссал, придурок! Быстро домой! Буду всегда на весь двор орать. Я же мать твою мать, я же мать. Ты чего мне угрожаешь? Ты чего в меня тыкаешь? Я вообще-то мать! Какие руки? Куда руки? Женщина, ваш сын только что убил человека. Он просто игрался, что вам непонятно? Это детская площадка, здесь дети играют. А вы тут что вообще делаете? Идите в свой двор. Женщина, я вынужден вас с ребенком арестовать. Он убил полицейского, что? Малыш, ты зачем дядю убил? Мороженое сегодня не получишь. Я тебе 40 раз говорила, когда стреляешь, убирай бабушки. Прям мудохаться с этими отпечатками пальцев. Ты сюда. Без причины людей унижать. Я же мать твоя мать, я же мать. Ты чего? Какого хрена ты слушаешь тут свою музыку так поздно? 3 часа дня, не видишь, у меня ребенок спит. Женщина, вы живете в соседнем доме. И что? Ты нарушаешь его звуковой баланс, ты на этих мини зацепил. Так что давай выключай свое говно. Я не буду ничего выключать. Ну все. Ну, все. Надеюсь, теперь дядя усвоил урок. Без проблем. Вот это мне заплакал. Я же мать твоя мать, я же мать. Эй, ты что тут сидишь?
Пошла нахер отсюда. Почему я должна уходить? Потому что мой ребенок хочет здесь посидеть. Никуда я не пойду. Да откуда такая наглая взялась? Мамка проститутка научила со взрослыми разговаривать. Женщина, успокойтесь. Ты мне не тыкай. Я с вами на «вы». А ты мне не выкай. Все, пошла отсюда, шалава. А то на нее, да, еще Сынок, сделать. выходи. Ну, мам. Всегда свою дитятку защищать. Я же мать твоя мать, я же мать. Отдай сюда. А нечего ныть. Мой сынок тоже хочет поиграть. Блядь. Это же его. Охерела? А не надо со мной так разговаривать. Я на минуточку мать. Да мне пофиг, я дважды мать. Конечно, нагуляла шалава. Ну все, стерва, тебе конец. Брайан. Они взорвались! Почаще вы не будете здесь подгорать, станет меньше таких, я же мать. Эй, если тебе понравилось видео, то, конечно же, ставь лайк. Также. Ну, это, наверное, все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и не забудьте нажимать на колокольчик. Всем пока. Адьос.